Приводит к нарушению обмена веществ и набору веса. Врач рассказал про опасность храпа. На первый взгляд может показаться, что храп – это пустяк. Но это далеко не так. Дело в том, что храп и задержка дыхания во сне, апноэ, могут спровоцировать серьезные проблемы со здоровьем. Подробнее об этом рассказали доктора Зарина Заоева и Дмитрий Рынков, пишет Лента.ру. Как отметили специалисты, нарушается правильная структура сна. Процесс становится неоднородным, состоит из поверхностных и глубоких фаз, которые сменяют друг друга. В итоге человек постоянно хочет спать днем. Это увеличивает риск ДТП, рабочих травм и так далее, но по той причине, что человек может уснуть в любой момент. Длительность остановок дыхания во время сна может быть различной. Но в случае, если паузы долгие, то это грозит нарушением кровоснабжения всех органов и тканей, что может привести к летальному исходу из-за проблем с сердцем и сосудами. Также апноэ приводит и к другим проблемам. К примеру, из-за дефицита кислорода может возникнуть нарушение обмена веществ. Это грозит лишним весом. Даже в случае, если человек придерживается диеты, то проблема может оставаться надолго. Но это не все минусы. Стоит помнить, что ухудшается из-за этого память, страдает внимание и снижается либидо, прыгает давление. Но как понять, что проблема есть? Самый простой и очевидный признак апноэ и храпа – частые ночные походы в туалет. Человек просыпается в ответ на остановку дыхания, но при этом ему может казаться, что проснулся он по той причине, что необходимо справить нужду. Но тут мозг посылает такой сигнал: раз уж вы проснулись, сходите-ка в туалет. Проблему нельзя игнорировать. Следует обратиться к врачу.